Сегодня у нас новая интересная история о братьях наших меньших. Одним ранним солнечным утром на кухне собралась вся мужская часть семьи Китаусовых в лице небритого Матвея Сергеевича и не менее усатого кота Альфонса. Они вместе пили кефир и очень мило беседовали. «Ну вот скажи мне», – сокрушался Матвей, – «почему Анна любит тебя больше, чем меня? Ты всегда получаешь еду первым, и говорит она с тобой всегда ласково, а со мной деловым тоном. А на 23 февраля она подарила тебе лежанку с сердечками, а мне набор из одних черных носков. А я ведь намекал, что хочу носки с уточками. Зачем мне черные? Они такие грустные и унылые». Кот пил кефир, облизывал лапку и умывался, а Матвей продолжал. «Анька с тобой обсуждает свои проблемы, хотя... Ой, да какие у нее могут быть проблемы? Я всегда на этих обсуждениях засыпаю, а потом вы обнимаетесь, а я тоже хочу обнимашек. И, кстати, ты, Альфонса, домой ни одной копейки не принес, а тебя Аня лелеет и холит. Альфонс ты, Альфонса, Жигало и Альфонс». Фоня допил свой кефир, облизал кружку после Матвея и, плавно покачивая хвостом, пошел на свою лежанку с сердечками. «Странный какой-то хозяин. Быть жигало даже кошачьим – это очень тяжелый труд, не каждый выдержит. Это ж постоянно надо жертвовать самим собой, красиво ходить, красиво лежать и красиво щурить свои прекрасные глазки, делать вид, что слушаешь и понимаешь, одновременно стараясь не провалиться в сон. А когда хозяйка совсем наглеет и уже без повода тянет к котику свои ручки, то надо проявить твердость и по этим рукам надавать, чтобы не зазнавалась и не избаловалась. Вот Матвей бы так смог, один раз, да, повторно уже не получится, потому что рук у него больше не будет. И самое главное, Фоня решил поделиться с Матвеем своим самым секретным секретом. «Просто я очень хорош в постели, сплю как ангел, мурлыкаю и не храплю». Друзья, если вам понравилось видео, напишите свое мнение по данной ситуации и подписывайтесь на наш канал. До встречи!